Так, мы сейчас еще раз вернемся к самосливу стиральной машины. У нее сегодня будет демонтаж такого древнего, это еще 90-х годов баша. Вот опять же, здесь слив у него сделан, он, в принципе, внизу, и машинка работала. У него и требование такого этого баша было. А фишка была в чем? Что вот этот шланг, вот он идет шланг, который, вот он тонкий. Вот этот шланг, он соединен с сливным. Вот слив, вот этот вот. И здесь самая верхняя точка попадает разряженный воздух. Просто в бак, вот, в отсек для порошка, и все там. Поэтому одна вода уходит в канализацию, а другая падает обратно в бак. На некоторых машинках такой же отводной шланг сделан в бой, этот в бак. И все, и в принципе будет работать. А то, что сейчас на современных машинках шланг поднят наверх, выходит сверху, блядь, снизу, вообще роли не играет, потому что вот этой вот ерунды нету, и все. Если этого нету, то оно в любом случае будет сифонный эффект, как бы уходить вода будет в нижнюю точку, поэтому слив приходится поднимать именно конец сливного шланга выше уровня воды в баке, чтобы убрать этот сифонный эффект. Вот такая история здесь.